Зовут меня Игорь Старожук, мне 51 год. Я пришел на проект «Стройняшки» ну, с определенными поставленными задачами перед собой. И хочу достичь определенных целей. Ну, первое – это, безусловно, улучшить состояние собственного здоровья. Я много лет страдаю гипертонической болезнью. И в один из этапов своей жизни я, мне удалось снизить вес на 20 кило, с лишним килограмм я снизил вес. И у меня нормализовалось давление. После того, как я через несколько лет опять вернулся к этому же весу, давление снова меня беспокоит. Поэтому одна из целей снизить вес для того, чтобы отказаться от гипотензивных препаратов и давление нормализовалось. Второе и немаловажное для меня, чего хотелось бы добиться вот, когда смотришь на себя в зеркало, хочется испытывать ощущение вот, благодушия, радости, потому что ты, ты сам себе нравишься, когда ты смотришь на свое отражение в зеркале. Ты смотришь э, вещи, которые ты надеваешь, подходят тебе, и ты здорово в них выглядишь, на тебя там обращают внимание твои друзья, родственники, знакомые, спрашивают, как тебе удалось вот. там. Снизить вес и добиться такого хорошего внешнего вида. Поэтому вот вторая цель это хорошо выглядеть, быть здоровым и хорошо выглядеть. Но есть еще третья цель. Мы с супругой очень бы хотели родить еще одного ребенка. Супер. А... Ну, скажите, вашей супруге сколько лет? Ну, моя супруга моложе, У меня на 13 лет, ей 38, мне 51. Понимая то, что все-таки я буду достаточно возрастным папой, надо иметь хорошее здоровье. И не хочется, чтобы ребенка спрашивали, что дедушка. Было понятно это так, это папа. Ну, достаточно еще сказать, что у вас трое детей уже есть, правильно? в зеленую зону индекса массы тела. Совершенно верно. Да. Ну супер. Очень, очень бы, очень бы хотелось. Игорь, вот сейчас уже не только вы их будете этого хотеть, этого будут хотеть будем мы, я и ваш Света, координатор Кусницына. И я думаю, много людей уже захотят, вот будут за вас болеть, чтобы вы своих целей достигли. Буду стараться очень И надеюсь что с вашей помощью мне это удастся супер спасибо вам за доверие мы тоже будем не просто стараться мы будем это делать вместе с вами в партнерстве спасибо большое спасибо.